Россия начиналась не с меча, а на скосы и плуга начиналась. Не потому, что кровь не горяча, а потому, что русского плеча ни разу в жизни злоба не казалась. И стрелами звеневшие бои лишь прерывали труд ее всегдашний. Недаром конь могучего Ильи оседлан был хозяином на пашне. В руках веселых только от труда, по добродушию, иногда не сразу, возмездие вздымалось это да, но жажды крови не было ни разу. А коли верх одерживали орды, прости, Россия, беды сыновей, ведь если б не усобицы князей, то как же ордам дали бы по мордам? Но только подлость радовалась зря. С богатырем? Недолговечные шутки. Да, можно обмануть богатыря, но победить — вот это уже дудки. Ведь это было так же, как смешно, как, скажем, биться с солнцем и луною. Тому порукой озеро Чудское, река Непрядва и Бородино. А если тьмы тентоцев или Батыя нашли конец на родине моей, то нынешняя гордая Россия 100 крат еще прекрасней и сильней.